Есть девушки в стране моей, свежее вешних пашен. Кавказских горных рек смелей и русских яблонь краше. Такой по сердцу труд любой, по росту непогода. Пойдет она и в цех, и в бой, дочь русского народа. Вот движутся бойцы вперед, вздымая ветер гулкий. В рядах их девушка идет, с крестом сестры на сумке. Такая сможешь шлем достать, надеть стальные латы. Такая отодвинет спять врага земли богатой. Зорницы на небе цветут, стоят веса грозою. Как много раз встречали тут мы Лизу или Зою. Есть девушки в стране моей, огня и солнца пламеней. Часы размеренно текут, шуршит струя металла. На фронте токарь, а к его станку подруга встала. Такой любуется народ, она ловка, умела. В ее руках кипит, поет ей дорогое тело. Она быстра и весела, как ветер в буйный полдень. Она любимица села, комбайны в поле водит. И под ее родной рукой, на ровный, на степной покой, сугробами ложится кубанская пшеница. Есть девушки в стране моей, свежее вешних пашен. Кавказских горных рек смелей и русских яблонь краше. Да разве не пойдет вперед, нигде не отступая? Боец, кого отчизна ждет, и девушка такая.